Роман Городжу, вчора ми говорили за детально про ситуацію на Покровському напрямку. Головком Олександр Сирський на відвідреагував так. В цілому він сказав про те, що робота в штабах там ведеться цілодобово, і часом доводиться ухвалювати незвичайні рішення для того, щоб зміцнити оборону українських захисників. Він каже про те, що окупанти кидають на поле бою все, що є в запасах. Надзвичайно стійкість показують воїни 25-ї окремої повітряно десантної бригади. Додатково було зазначено військовослужбовців 68-ї окремої єгорської бригади та П'ятдесят першої окремої механізованої бригади. Скажіть, будь ласка, з вашої точки зору не можна говорити про те, що ситуація на Донбасі вийшла з під контролю, та що фронт впав, і в принципі чи збройні сили України вони можуть оточити російські війська зокрема на південному фланзі Покровська? Дані, звісно, нічого там не упало. Ні, фронт не упав. Ні, ні, нічого там ніхто не потеряв управління. Прекрасно все управляється. Недостаток, великий недостаток сіл средств. То есть недостаток личного состава и особенно средств поражения. Ну, это понятно. Управляя, управляя, управляемость полная. То есть и генерал Средский, вот несколько дней он работал, и отчет подал. Там все, все понятно. Понятно, как это все делать. То есть понятно причины и понятно, как это все делать. Скорее сейчас будут решать эти вопросы, связанные с увеличением поставок на это направление, особенно боеприпасов боеприпасов и, может быть, некоторых других механизмов поддержки наших войск. До сих пор там никакого, никакого бала фронта нет. У россиян это так называемый оперативный прорыв, если с точки зрения военной. Смотреть оперативный прорыв, о котором мы с вами говорили сколько, несколько месяцев, что он может быть, потому что то-то, то-то, то-то. То есть он, он не то, что там управляемый, но он прогнозируемый потому что у них они вышли на высоты очередительские, особенно и дальше начали двигаться вдоль этой грибы, особенно по железной дороге, там неплохая само по себе движение, остановить было очень сложно, но на данный момент россияне попали в довольно-таки, наверное, еще худшую ситуацию, чем мы на момент. Они растянулись где-то на 50 километров, если от Донецка смотреть. На ширине, на ширине фронта 15-20 километров. А тем более Сегодня они, правда, вот в течение суток успели зайти в Карловку, выдавили все-таки там часть нашего гарнизона, по крайней мере, по левому берегу. К Мусункису наконец-то добрались. Мусункис – это один из, вернее, хозяин донецк бывший хозяин той же шахты Красномейская западная Покровская. Вот в Покровске самая большая шахта находится сейчас в Европе. И как угля. То есть там, по-моему, 18 миллионов тонн погоду она когда-то добывала. С точки зрения войны у нас до сих пор есть время отрезать или остановить российское продвижение. Еще полторы-две недели есть вообще нанести такой серьезный фланговый удар, и у россиян, там несколько десятков тысяч россиян, террористов на тот свет уйдут, или либо, либо в плен придется сдаваться. Это возможность есть. Не то, что я не говорю, что она будет, но это возможность есть. Есть возможность остановить там еще несколько рубежей, есть и Кураковский рубеж, и Угледарский рубеж, и Селидова, Димитровский рубеж, сам по себе Покровск это рубеж. То есть по большому счету там ездить и остановить это расползание российское, и если организовать оборону, а скорее всего этим же Сырский-то и занимался. Организовать оборону не у Крутов и будут долго его пережевывать. Это же еще покруче, чем Бахмут сам по себе а Тем более шахты. Подорвите шахты рядом. Вот они опять забежали на шахту России, Россия, Россия. Там шахта Россия под Сиридова. Чуть ли не подключат далее эту шахту. Тоже непонятно, почему не было уничтожено оборудование, которое может попасть в противнику. Почему и возникает у всех Донецких вопрос. Так мы же это все понимаем. То есть вот такие вещи, когда идет захват территории и сдача под производственных мощностей, имеется в виду, что туда ни один снаряд не прилетает, и даже свет не отключается в момент, в момент захода вражеских войск. То есть идет скачка воды и так далее, это вплоть до того, что лавы работают. А раз это так, значит, это договорняк. Так может, просто так не бывает. С точки зрения военной, если будет принято военное решение, у россиян может еще очень большие проблемы быть на этом участке. Города. Очень большие. Я думаю, Сырский, он разбирается как раз в этих вопросах, я думаю, Сырский найдет оптимальное решение по перераспределению сил, средств на Восточный город. Сейчас надо принять решение просто по перераспределению средств. Найти несколько бригад, перебросить. Раньше можно было, если бы несколько недель назад, там бы хватило нескольких штумовых батальонов. Сейчас придется уже бригады туда отправить. И перераспределить направление, либо купировать, либо срезать эту проблему. Посмотрим, вот полторы-две недели, давайте не будем торопить события. Полторы-две недели не покажут динамику разворачивания событий на этом Андрій Єрмак та Умєров поїхали до Сполучених Штатів Америки. Зокрема, повідомляють ЗМІ про те, що обговорюватимуть вони ось цей список об'єктів на території Російської Федерації для використання атакамсів, там далекобійних ракет. Паралельно ми бачимо, що з'явилася інформація, що працівників московського МНС переводять у посилений режим. Служби, а також російські змі пишуть про те, що, начебто, збройні сили України хочуть ударити в Москві Сочі і містами, заводами за допомогою ракет «Шторм Шедо». і серед цілей наводять флоту новоросійське резиденцію Путіну в Сочі, системи ППО у Севастополі, сама Москва та Петербург. Роман Григорович, як вважаєте ну з чим повернуться? Представники України зі Сполучених Штатів Америки, як вважаєте, і от як цілі, так які облікують Росіяни. Ну тобто, це для нас такі воєнні, важливі, пріоритетні цілі ну, от е, поку е, допусті, Аліщук на должності начальника ПВО не має руководити авіації. лишь на должности или там с базовой э, профессиональной подготовкой, ну, не, э, РТВшника не должен руководить танковым полком. Ну, не должен умеров с, с Ермакома решать вопросы во, военных. Почему? Потому что они в них соображают, как я в полете. Но это, это не их тема вообще. То есть, куда, чего они поехали, куда они поехали, для чего они поехали, какие цели, согласно вашим целях разбирать. Или в средствах, в средствах поражения не разбираться, или в механизмах их применения. Ну, то есть, э, вот такой бред всего и кобыла, я бы так сказал. А сейчас уже надо обращать на это внимание постоянно, там тоже 24 на 7. Во всех эфирах надо конкретно обращать внимание на то, что перестаньте назначать или давать поручения или действия людям, которые далеки профессионально от того вида деятельности, на который их присаживают. Но Ермар, старший помощник младшего кунюха, в конце концов, кто это? Секретарша президента. Какое она имеет отношение к целям на территории России, к военным, к тому шеду, к скорости? полетах, под весом, э, выполнении определенных задач. Какое? Ну, то есть, я же говорю, бред всего это был. Или у меров какое отношение имеет министерство обороны вообще? Ну, то есть, к, к армии как таковой. Он вообще, где вот эти два персонажа служили? Какой у них вуз? Каких ЦЦК э, как они сейчас э, приписаны? Ну, то есть э, люди абсолютно не военные поехали решать какие-то вопросы, связанные с военными делами. Да ничего они не решат абсолютно. Либо у них другие вопросы. То есть они поехали решать другие вопросы, прикрывшись э, сказками о том, что они решают какую-то другую тему. Скорее всего, вопрос э, связанный сейчас с поездкой Сталива на Фидзинпиню и обратно. Э, то есть поехали туда, пытаться э, вырулить ситуацию. поэтому Или либо получить указание. Потому что если Сталиван, это значит получить указание. Опять же, даже даже если так, а кто это, этим должен заниматься? Секретарша что? Ли? Ну, ну, в конце концов, надо уже совесть иметь в этой стране, исполнительной власти. Ну, не секретарша должна заниматься э, развитием э, определенных отношений с тем. И не человек умеров, э, который далек от э, военной темы, заниматься Министерством обороны. Ну, то, то есть, э, слишком уже перебрали с э, неправильными действиями как Мы, ж, мы ж видим, как системные ошибки к чему приводят. Потери самолетов, летчиков. Вот системная ошибка. Та же самая системная ошибка может привести из-за того, что у нас люди занимаются не своим делом, могут, может привести к потере страны. Мы уже теряем Восток, теряем Донбасс. это тоже из-за системных ошибок. Как раз системных ошибок, связанных с назначениями в исполнительной власти. Тобто ви не ви не виключаєте, що власне Саліван, який був з візитом у Пекіні та зустрічався з сі дзіньпіням, та який після цього заявив про те, що Сполучені Штати Америки та Китай е, ні про що не не домовилися про завершення війни в Україні, тому що США не говорять про Україну без України, все ж таки міг передати на якесь послання від сі дзіньпіня. ну, тобто Андрію Єрмаку та Ростемоломірова? Ну от это, от это вот це вот можливо. Якщо він просто передал какую-то бумажку, от за бумажкой можна відправляти секретаршу. Ну а чего нет? Секретарши, они в основном старшие, почему? По карандашам, по ручкам, по степлерам, по бумажкам. Ну вот эти бумажки привезти, оттуда бумажку, ну вопросов нет. Тогда, да, да, однозначно да, да, надо отправлять было Ермака, а рядом для того, чтобы у него эту бумажку не украли, отправлять Умерова, потому что кто с ним двоим подойдет, вы на них двоих посмотрите, там проблемы с восприятием. То есть, по большому счету, в такой, такой паре в качестве охраны, конечно, охраны бумажки и степлеров, да, можно было отправлять, привезут, потом будут показывать, что там Си Цзиньпин через Салливана кому-то передал. Как, бы, как они видят сдачу Украины, капитуляцию украинского общества. Но это видение Си Цзиньпиня и, может быть, Салливана. Мы же сколько раз говорили. Салливан, Бернс, это два таких Коня путинских за за в белый дом. То есть эти процессы сейчас происходят, это понятно, что они происходят. И все эти поездки Моди, Салливанов, это все связано как раз с возможным, вероятным, вероятной капитуляцией Украины. Но этого все не будет, не получится этого. Механизму просто не существует. А потому пусть ездят, покатаются, может может быть кофе попьют в самолете.